всем привет, дорогие друзья! Сегодня Петя будет говорить про все свои первые разы в своей жизни. Петя, первое воспоминание как самое раннее в твоей жизни. Типа, насколько себя малым помню? Да, да, да. да. не помню. Не, ну если что-то, садик я помню. А где-то лет 3-4-5, ну, вот, примерно, лет лучше. Что помнишь? Я был старший друг из двора, и он что-то... что, -то, что -то в гости зашел и что-то мяч дал, что ли, что-то вот такое. Ну, что-то хорошее что-то помог, то есть сосед э, старше меня, и как бы по-братски так пришел, что-то помог, вот точно не помню, что это было, но просто помню, что офигел вроде. Первое воспоминание из школьных времен. Наверное. Первый класс, я в нем толком учился, там переезды были и так далее. То есть до школы, и вот переход в школу, и я был где-то в других странах, потом вернулся обратно из-за этого. Ах, с учебы что-то не пошло. Первый испарик. Ну, если чисто борьбу учитывая тоже, то это вообще рано. Где-то там 6-7 класса уже дюдо плотно занимался, и вроде их тоже называется. Э -э ну, день борьбы, конечно, но иногда день спарринга тоже называют. И вот что, 7 класс там уже такие, mm -hmm. можно сказать, реально <laughs> жесткие были. Самый первый раз ты победил? Не, меня поставили с каким-то опытом, чуть ли аж этот, чуть ли глаза не слезились. Ну как, чуть ли не расплакаться, да, потому что от обиды чисто детских. Но потом все эти сложности преодолел и характер окреп. И уже было пофиг на сложности. Первая победа на ММА турнире. Ну так как ММА не первый вид спорта начинал с других, то это, наверное... 14-е годы, а остальные победы это по другим видам спорта были куда-то. Ну, ты помнишь, как ты праздновал и как ты вообще это ощущал? Да, просто супер крутое настроение и все, а, типа, как? ну не такого, что праздновать тогда. Ну это был локальный турнир, да, какой-то. Да, первая работа. Первая работа это в Ташкенте продавал кондиционер. И если ты ничего не продашь, то ты ничего не получал и вот типа такая работа. А ты ходил по домам стучал или? Не-не, ну не я стоял, ну причем молодой пацан был и так наслушался, как, как работает кондиционер, что он себя представляет, все эти вещи изучал, и потом взрослые мужики приходят, и ты такой молодой, объясняешь ему все дела. Не все серьезно воспринимали, но говорят, не знаю, с чем сравнить, но вот там важна именно первая продажа. Ты поначалу чисто стесняешься, даже стыдно как-то общаться, и вот ты один раз продашь, и у тебя после этого все, ты ловишь Волну и потом начинаешь нормально. Но я никогда не зачувствовал того, что не было в кондиционере и так далее. Как честно говорил, как есть. Некоторые могли просто там сказки рассказывать и за счет этого продавать больше. Но я больше от чесноты двигался, чтобы мне потом не, не, пришли, ничего не предъявляли. Поэтому тяжело шло, но да, потом нормально. Потом некоторые возвращались, говорили, у них дороже стоит, но ты вот так честно рассказал, что ты нам понравился, мы у тебя возьмем. Скажи, правда, этот кондиционер можно заболеть или нет? я думаю, человек зависит от организма. Но сам бывал, заболевал. Мог по утрам бегать, прийти, лечь спать под кондер. Ну, супер рано бегаешь и что-то поспать что захотел. Ну и вот я ловил так просто. То есть от организма зависит. Ну, то в теории можно. Если вспоминать... Как неофициальная работа, то мы малые были, мы собирали вишню и ходили по домам, предлагали ее купить. Я один раз у нас кто-то из пацанов выбрал ненадежное ведро, ручка оторвала все, что мы собрали, половина просто рассыпалась, мы стоим, и как бы хочется плакать, но мы смеялись от отчаяния, потому что все, что мы собрали, все высыпалось. И орехи... тяжело, да? Да. Ну как тяжело, ты должен найти, где тебе люлей не дадут за то, что ты собираешь. А, ты чужую вишню. Да, приходилось крутиться. И орехи тоже собирали, но там перчаток ни у кого не было, у тебя потом все руки от йода такие, как не а коричневые такие. Ну то есть двигались. Нормально. Как могли. Первая встреча с твоей женой. Ну, со школы знакомы с ней, и вот в школе Первые там 5 шестой класс, может быть, увидел и придавил. Первая большая покупка. Первая большая покупка. Ну не знаю. Я брал машину, но это было в кредит. По сути, большая покупка, но типа не за свои деньги. То есть со временем давать приходил. На ну, сколько лет? Это ну, это вот последний год, то есть у меня до момента где-то до 2020 20 -го года особо больших покупок не было. Вот 20-го. Первая большая покупка с призовых. Ну, это значит, если больше тысячи, то можно вернуться и куда-то ранее, даже до времени Нави. Опять же, это все, как долги были. У меня была кредитная карта. Я снял с комиссии наличку, чтобы купить по объявлению комп. Mm -hmm. в котором я впервые там что-то начать стримить и так далее mm -hmm. у меня был ноутбук я запустил стрим он на секунду запустился и сейчас то есть ноут не тянул и вот впервые чтобы что-то записывать я изначально с 17 -го до 19 -го года записывал все ролики на телефоне там же монтировал и там же их загружал на YouTube если у тебя экран гаснет то у тебя могла слететь загрузка и то есть с телефона сидел mm -hmm. и первое время ком насколько функциональный я не мог поначалу привыкнуть. Я был ютубер с мобильным телефоном, и вот, наверное, это такая большая покупка, типа, что-то да, это еще до киберспорта. Ты сам всему учился, как монтировать видео, как стримить, как запускать стримы и так все? Да, наставника не было, и все, сам почти учился. Первая поездка за границу? Ну, по-моему, вообще маленький был вот. Поехали подавать на визу. Там какие-то непонятные планы были. Мама прям все подробности не рассказывает. Это первый класс. И вот, типа, mm -hmm. вот, я что-то расплывчато то знаю, и поэтому особо углубляться в это не буду. Но вот где-то в шестом, седьмом классе мы просто поехали, чтобы попытаться получить визу. Mm -hmm. Э, что, седьмой класс? Шесть-семь лет. Первый mm -hmm. класс. Первый раз, кто пробовал в Суше. Я думаю, что после 14 года до этого времени я почему-то вообще не переносил типа, отвращения было. Также я не любил кофе. Сейчас могу попить, типа, нормальная тема, но, например, конфеты, кофейные, что-то, любое такое, пирожное, почему-то не нравится. И вот суши почему-то так же было, но как будто и может, там какая-то потребность больше появилась к рыбе, и организм уже не против. Вот поэтому где-то 14 год. Первый раз увидел свою дочь. Ну, это когда забрали их с роддома. Я не помню точно, сколько дней, ну вот она родилась 6 ноября. А вот сколько ее там день или два что-то держали, и вот когда уже потом выписали, вот еще в тот день сильно пробка попали, и так нелегкая дорога была, потому что зима, гололед, пробка, и, короче, хотелось наоборот быстрее домой попасть, и все эти вещи и так далее. Первая поездка на турнир. Ну, первое, что я, конечно куда то там по мелочам каким-то мелочем ездил какие-то любительские, но такой серьезный был это вот, это шестнадцатый что ли год, вот, если не ошибаюсь, это вот поехал в Финляндию драться а, самым лучшим в их весе бойцом. Причем как отчасти Падлянка была, я не знал насколько хороший уровень, это мой дебют был. Мне сказали просто есть э, тоже дебютант, у него нету профессиональных боев как у тебя, ну и все, и это сказали там, потому что кто-то там не смог драться и искали замену. Ну и вот предложили мне, то есть я поехал просто ради денег, я не был готов, я не знал, что у меня будет бой, мне там за пять дней я кое-как визу там сделал, ускоренную и все. И потом выяснилось, что там это мега чемпион своей страны, ну и вот это Финляндия была, 16 по-моему, год, если не ошибаюсь. А насчет турнира, ну, это серьезно, я бы отметил это Париж, что это наш первый лан, такой серьезный турнир. Первое впечатление от Браво. Впервые я с ним познакомился в семнадцатом году, ну и так особо непонятно было, что за игра, насколько она будет интересна. Не было никаких эмоций, просто для теста зашел типа Вот это просто тест, грубо говоря, да, вот это первые эмоции, которые испытал Просто что тут вообще такое? Первый ролик на ютубе. По-моему, сейчас на канале то, что у меня есть, это, это ролик вот, если не ошибаюсь, с сентября 2017 -го года. Но у меня были какие-то помелочи еще до этого, просто то ли на другом канале, то ли как-то я их по-другому закидывал, не помню. Я начал YouTube с того, что просто помогал людям что-то подсказать, как играть. И то в 3 на 3 особо не был хорошим игроком. Начинал с ШД, потому что не было команды. И в то время типы очень токсичные были. Даже если ты не заруинил, но у тебя нет авторитета среди этих игроков, они всю вину на тебя скинут и просто тебя с рума кикнут и все. Хотя могли сами там где-то облажаться прям по полной. И из-за этого я особо в командные бои не стремился поначалу, но вот я записывал ролики просто подсказать, как в ШД там затащить кубки и так далее. Первая переписка с Кубом. Дату не помню, но помню, как ему написал где-то в Твиттере, спросил, типа, есть его соцсети, связаться. Решил пообщаться с Кубом, узнать что да как, потому что в команде были нестабильные моменты, и никто не собирался их фиксить. Пришлось брать все в свои руки и решать этот вопрос, иначе просто могла... Та поездка, где мы стали топ-2 мира, могла просто слететь из-за того, что ну, кто-то не готов был это ну что, ребят, к сожалению, села камера, так что давайте продолжим. Остановились мы на первая фанатская похвала. Нет такого, что прям какую-то одну запомнил и вот только ее помню. Помню всех, кто поддерживал и все. И всегда помогал. Первый хейтерский коммент. На это тоже пофиг. Как же только начинал, и даже у тебя 100 подписчиков будет, вечно залетит умник, который никогда не записывает, и будет там рассуждать, вот тут ты не то записал, вот тут звук. К нему на ролик зайдешь, там ну, обсуждать даже нечего. Поэтому я особо никогда не, не застрял на это внимание. Первая встреча с Ангел Боем. Это когда было? Получается, впервые встретились, когда приехали на буткемп перед Парижем. И вот там уже познакомились. Ну как, живут. Первая победа на БС-турнире. Это были победы, какие-то мелкие, типа турниры, еще восемнадцатый конец года мы там прошли отбор, и дальше у тебя в команде должен был быть ютубер, и ты с ним играешь. И мы были победителем в том отборе, где ютубер был э, не помню даже, что страна, но девушка вообще не умеет играть, и, конечно, у нас не, не было шанса пройти в следующий этап. То есть такой, типа, более фан-турнир был, но это был международный со всех стран не потому, что она была девушкой, правда? Нет, потому что она в БС вообще не играла. Типа, не в том, что девушки не умеют играть. Есть и спортивные команды с девушками, и в БС тоже. Но прикол в том, что она в БС вообще не шарит. Я не знаю, как она попала туда. Ну, просто, наверное, не было уже никого, и надо было еще команду добавить, да. И она там Clash of Clans записывала, что-то такое. То есть, в вообще не играла. А там типы были... То типа ютубер, у него тысяча подписчиков, а он про игрок. Ну, и, конечно, к нему двое присоединяться, <связь> и они как раз и проходили на эти турниры. Первое болезненное поражение в Бравле. Наверное, самое запоминающее это, когда мы в Нави попали. Мы тогда на тот момент победили два месячных финала. И как э, Нави нас подписали, мы, ну, такой сложный путь начался, и мы один или два раза сразу подряд проиграли вот этот месячный финал. Сильно запомнится, потому что ты хочешь себя хорошо показать, <связь> а у тебя что-то в команде не так, и, и идет не так, и вы сливаете вот это. Был Первый раз когда-то увиделся своего Песика А мы приехали за ним И ну, такой да, маленький клубочек Это был 20-й год Первый раз когда-то задумался бросить киберспорт Не знаю Сейчас Я особо о таком не задумывался Наверное, если ты хочешь что-то там бросить Изначально нужно понять, куда ты дальше двигаешься И, наверное, не было у меня такого, что прям Все, вот сейчас точно бросаю и так далее были какие-то планы, что-то там. Но ну, это слишком, слишком размыто, я даже точно ответ не могу дать на этот вопрос. Первый раз очень жестко проспал. Не припомню такого, чтобы проспал что-то такое, за что реально прям жестко было стыдно или что-то жесткое подвел. Какие-то мелочи случались. И чаще всего бывает так, что ты будильник поставил, и он почему-то не сработал. То есть ты не проспался. Если я услышу звон, я понимаю, что там делаю, вот даже сквозь сон сразу все. В любой час там стою без проблем. Тебе легко я... утром вставать? Нелегко, но если надо, то ответственность выше чувство легкости, оно преобладает, mm -hmm. что это надо. А я помню, я как проспал. Как? Со сливом. А, когда мы были в верхней сетке, я проспал. Вам дали тех лос, mm -hmm. Я просыпаюсь, и мы с нижней сетки начинаем. Мне там стыдно очень было. Ну, Куба ты помнишь это? первый ну, день. Да, да, ну ты это помнишь? Да. да. Ah. Ну, такое, мелочь. После да. этого куб стал Ты стал серьезно относиться чуть-чуть? Нет, с того момента ничего не проспал, Да, вроде не. Но я не помнил, да, это, что если бы он не сказал, я бы даже не спал. Если бы спросить, куб просыпал, я бы не сказал, что это было, потому что не помню. А насколько рано была игра? По-моему, даже не рано, мне просто плохо было, я заснул, типа днем. Первый раз сам готовил сложное блюдо. Ну, думаю, это что-то до момента поваром было, Потому что, когда ты, по уже руку набьешь, даже если ты что-то не готовил из этой категории, как бы азиатской, ты все равно знаешь, как, примерно, что жарится, по времени и так далее, главное, все пропорции соблюдать, поэтому это что-то было раньше, но я точно не помню, что это было, что -то. только это блюдо. Это даже... То есть, может, я не заходил слишком далеко, но я думаю, что стейк, важная тема, ты её, если пересушишь, что такое себе будет. Не дожаришь, тоже такое себе, очень ответственное блюдо, вот, наверное. Но какое время? Это еще до повара, когда сам пытался что-то на кухне дома попробовать, протестировать. Первый раз задонатил начал игру. В семнадцатом году. Да, там игра была в бете, надо было придумать, как это сделать, и вот к лету я задонатил и купил мне и там, лего нашел. То есть не зря задонатил в тот момент. Надеюсь, вам этот ролик понравился. Если вдруг хотите такое же продолжение уже с другим нашим тиммейтом, то обязательно пишите и закидывайте лайкосики, в общем. 节目单去先打拜拜。